гвозде, жар в рукаве и перчатки в карманах. Чуть-чуть подожди до утра, до утра. Но странный стук зовет в дорогу. Может сердце, а может стук в дверь. И когда я обернусь на пороге, я скажу одно лишь слово: дверь. И опять на вокзал, и опять к поездам, и опять проводник выдаст